Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Актуальная тема» и гость в студии – председатель Общественной палаты Чеченской Республики, председатель Союза художников Чеченской Республики, заслуженный художник Чеченской Республики, член Союза писателей России, кандидат исторических наук Исмаил Денильханов. Вот такая разносторонняя интересная личность будет принимать участие в нашей программе сегодня. Исмаил, в первую очередь мне бы хотелось спросить, а вот какое направление было изначально в приоритете? Вот чему вы серьезно стали учиться в первую очередь? На самом деле у меня биография достаточно интересная, в том плане очень много разных событий происходило. Если буквально говорить, что где-то 7-8 лет до 25 лет я изучал ислам. То есть я учился в медресе, потом учился 6 лет в Исламском университете. Соответственно, поэтому, когда многие узнают об этом, удивляются, потому что я больше более такой, можно сказать, светском направлении. Ждали муллу, да, а получился... Да, я учился исламу, то есть изучал очень глубоко ислам и, в частности, Коран. То есть я интересовался Кораном. Отсюда и пошло потом моя любовь к каллиграфии. И, соответственно, если спросить, что мне больше всего чем бы я хотел бы заниматься дальше в жизни, конечно, изучением ислама и заниматься изучением Корана для того, чтобы самосовершенствоваться. А здесь я придерживался такой хадиса пророка, алейхиссалату вассалам, который сказал, что лучший из вас тот, кто изучает Коран и обучает ему других. Соответственно, мое стремление, скорее всего, заниматься каллиграфией, через красоту каллиграфии показать красоту Корана, это стремиться к словам нашего пророка, алейхиссалату вассалам. То есть все-таки вы идете к этому? Ну, я этим занимаюсь, потому что последние уже несколько лет выставки вышли далеко за пределы Чеченской Республики. У меня буквально в этом месяце будет выставка Музея Востока в Москве. Самое интересное, на эту выставку я был записан 3 года назад. То есть настолько высокая очередь в этом музее, то есть она очень востребованная. То есть если сегодня подавать заявку, то можно попасть где-то 29-30 года. И когда я подавал заявку, я тоже думал, вот 3 года, когда пройдет. Но за это 3 года, конечно, произошли очень серьезные события и в моей жизни. Я стал заслуженным художником, кандидатом наук. Ну а каллиграфия, она стала уже более яркой, другой. Соответственно, сейчас, если меня спросить, когда можно провести выставку, у меня примерно 28-29 год, потому что за 2 года уже расписаны в разных регионах, в том числе и за границей. И, конечно, если спросить, какое направление для меня интересно, интересно все, в том числе и наука, как история, которая мне очень близка. Почему? Потому что без прошлого нет и настоящего будущего. И действительно, сегодня, если посмотреть то, что происходит в мире, и происходит в том числе и в Российской Федерации, то мы боремся не только с настоящим, а с прошлым, скорее всего, потому что нам приходится отстаивать прошлое для того, чтобы у наших детей и потомков было будущее. То есть мы сегодня отстаиваем память наших предков. Поэтому история, конечно, она уникальна, но его нельзя отделить. Есть светская история, есть исламская история, она одна. И для меня, как ученого, скорее всего, есть некий, конечно, приоритет – это Ближний Восток все-таки. То есть для меня история Ближнего Востока, она близка в том плане, потому что здесь все-таки мусульмане, и хочется оставить какой-то след именно в этом направлении. Исмаил, а вот эти вот разные направления, они помогают вам вот в вашей непосредственной работе, в работе общественной палаты? На самом деле очень сильно помогает, потому что в общественной палате я возглавляю уже 9 лет, и прошло очень много людей. Каждые 3 года, вы знаете, общественная палата, она заново формируется, и нам нужно набрать более 50% новых людей. Соответственно, в палату приходят очень разные люди. Поэтому, имея разные интересы у себя лично, и, соответственно, находишь людей, которые есть тоже интересы схожие. Соответственно, палата, я об этом говорил на прошлой передаче, за 24 год, по итогам 24 года общественная палата региона заняла 1-е место по итогам по деятельности. Соответственно, я вижу, что люди, которые приходят туда, то есть, соответственно, как будучи председателем, я тоже подбираю людей, то есть каждый руководитель все равно... Строгий отбор. Да, строгий отбор. И поэтому моим товарищам иногда и подчиненным, наверное, иногда тяжело, потому что я разбираюсь очень в разных сферах, в том числе и журналистики, потому что я член Союза журналистов России. Если сказать какое-то публичное выступление, то опять же
моим коллегам достаточно сложно, потому что я уже сразу замечаю, кто как работает. И поэтому подбор, он То есть достаточно все эти сложный. навыки нужны, да, для работника общественной палаты? Не, в любом случае, члены общественной палаты, это обычно приходят очень много людей, они через 3 года очень сильно меняются. Либо они поднимаются реально свой уровень подготовки, и обычно бывает, либо сразу уходят. То есть не все выдерживают, потому что, вы знаете, в этом году у нас выборы, я знаю, у вас будет вопрос про это, Да. а на выборах у нас надо очень много работать. То есть реально это очень сложный период для всей общественной палаты. Исмаил, а вот кто он, работник общественной палаты Чеченской Республики? Чем он занимается? Ну, работник общественной палаты делится на 2 части. Здесь есть аппарат общественной палаты, где есть сотрудник, который получает зарплату. А есть члены общественной палаты, это 42 человека, это лидеры общественного мнения, это представители некоммерческой организации. Это такие же, скажем так, энтузиасты, которые сегодня работают на общественном начале. То есть в любом случае у нас Без это... зарплаты, получается, Да, конечно. Ну, зачастую, примерно, если взять тот же Чингиз Ахмадов, наш директор ЧГТРК Грозный, является тоже членом общественной палаты. Почему? Потому что это лидер общественного мнения. Тот же Буайсар Шамсуддинов является тоже членом общественной палаты. Почему? Потому что он возглавляет очень серьезные издания, которые выходят на чеченском языке. Соответственно, подбор именно членов палаты он достаточно сложный. То есть попасть в список, тем более у нас списки делятся на 3 части. Это список главы республики, туда ходит 14 человек. То есть это самые такие, можно сказать, топовые члены общественной палаты. Но нельзя их разделить, потому что из списка в другой список попасть достаточно легко, потому что человек себя показывает. Например, списки, который попал из только общественной организации, это 3-й список, который формируется в конце. Он легко может попасть на следующих выборах в 1-й список, потому что он себя показал в работе. Соответственно, моя задача здесь показать ярких лидеров общественного мнения. То есть выборы проходят через каждые 3 года? Да, каждые 3 года мы формируем новую палату. Исмаил, расскажите о деятельности общественной палаты, в частности, о взаимодействии с некоммерческими организациями, которые вы упомянули, лидеров. Как и чем вы помогаете им в их деятельности? Ну, сегодня в регионе у нас работает более 600 общественных организаций, то есть это НКО очень разных форм деятельности, но хочу отметить, что из них более только 150-200 только работают реально. То есть потому что многие организации, у них нет необходимости взаимодействовать с кем-либо из общественной палаты, в частности. Да? Ну, например, школа хафизов, они обучают Корану. Соответственно, им нужна поддержка общественной палаты, они больше взаимодействуют с органами государственной власти и духовным управлением мусульман в Чеченской Республике. Ну, а в частности, взаимодействие общественной палаты – это в первую очередь предоставление площадки. То есть мы даем свой ресурс, мы даем поддержку при реализации различных проектов, мы также поддерживаем при подаче документов на гранты президента России. Здесь у нас мы готовим сопутствующие документы, готовим письмо поддержки, и, соответственно, каждый год несколько общественных организаций Чеченской Республики получают серьезные гранты от 2 до 3 до 4 миллионов рублей. Соответственно, эти деньги приходят в Чеченскую Республику, и потом они тратятся на развитие гражданского общества. То есть, в первую очередь, конечно, поддержка именно в сфере грантов. Какой спектр услуг, так скажем, вы оказываете гражданам простым? Кто может обратиться в общественную палату и с каким вопросом? Ну, на самом деле, спектр вопросов, он достаточно широкий, но, однако, надо учесть, что у нас есть институты, которые напрямую занимаются, например, правами человека. Соответственно, да, у нас тоже есть такой институт, который занимается правами человека. Мы принимаем такие же заявления, потом далее выходим в органы исполнительной власти, на месте также решаем. То есть это какие-то проблемные вопросы? Да, также у нас есть такая услуга, как бесплатная юридическая помощь, потому что у нас заключено соглашение с Союзом юристов Чеченской Республики. Это достаточно серьезная ассоциация, где представлены самые лучшие юристы нашего региона. Соответственно, мы на бесплатном основе можем дать им юридические консультации. Далее, если есть необходимость, они уже могут получить какие-то серьезную поддержку уже через каких адвокатов, либо на платном основе. Но при этом мы очень много принимаем участие, например, часто ездим и наши тюрьмы, которые находятся в Чеченской Республике. Раньше ездили за пределы, но сейчас работа немножко осталась только в территории Чеченской Республики. Ну а спектр, я всегда говорю, что нас касается все вопросы. Почему? Потому что я
Привожу самый простой пример. Если вы идете по улице и видите, что, например, мусорная урна переполнена и мусор не вывезен, то ваша задача пойти к мусорной компании, спросить у них, почему она не вывозится. Ну а если там мусор не попал в урну и вокруг она лежит, то, соответственно, вам надо работать с обществом, которое проживает на этой территории, то есть достаточно обширное. Плюс Нелегкая работа, да, я скажу. Плюс общественпалат занимается мониторингом в такой сфере здравоохранения и образования. То есть дело в том, что перед каждым учебным процессом в начале 1 сентября, в августе мы проверяем все школы на готовность к 1 сентябрю. И плюс также у нас есть такое право проверять, мониторить наши больницы, поликлиники. А на что вы проверяете? На что-то нарушение. Например, то же самое простое, например, в школах обычно как бывает, например, дорожная разметка, которая должна быть по закону сделана перед 1 сентябрем, то есть она на соответствие даже такой мелочи проверяем. Также проверяем школьное питание, то есть это опять же прерогатива общественпалат, проверять школьное питание в наших школах. То есть объекты здравоохранения? То же самое, то есть мы можем прийти и посмотреть, есть ли там жалобы, самое элементарное, есть какие лекарства там бесплатные должны быть, есть ли их наличие, почему, кто их получает, в таком формальном порядке. А как часто проходят вот такие проверки? Это в начале года, да, получается? Школу в начале года мы проверяем. Учебного. В августе обычно проходит, мы объезжаем практически все школы нашего региона, и, соответственно, такая рабочая группа, мы готовим документы, есть какие-то замечания, конечно, мы сразу решаем это с нашим Министерством образования. То есть, соответственно, наша задача здесь не найти ошибки и показать всему миру. Наша задача устранить, показать, да, устранить его и сделать так, чтобы наши дети пошли в школу и получили знания, которые должны получить по закону. А как вот связь именно проходит с министерством, ведомствами? Как откликаются? Нет, на самом деле общественпалата такой уникальный институт. Здесь дело в том, что мы не надзорный орган, как прокуратура или там администрация, но у нас есть прописанные в законе свои права, и, соответственно, все министерства, ведомства нам идут навстречу, то есть, потому что это не орган, который создали вот буквально вчера, а общественпалате уже 19 лет. Соответственно, уже устоявший институт, который занимается общественным контролем. За прошедший год, в частности, с какими вопросами вы сталкивались и помогли ли в решении этих вопросов? Прошлый год, я думаю, что вот с началом специальной военной операции очень большое у нас внимание идет именно на работу с участниками специальной военной операции, их семьями. Дело в том, что на базе общественпалаты был создан комитет семей воин Отечества, и наш член палаты возглавляет его, это Жерадат Бугаев возглавляет. И самый острый вопрос, который мы принимали, именно был вопрос от участников СВО и их семей. Здесь задача была, чтобы они, вернувшись домой, вернулись полноценными гражданами. То есть они понимали, что они являются... Потому что мы знаем, что военная операция – это все-таки стресс. И наша общая задача здесь, чтобы люди понимали, что ради чего они там участвовали, принимали участие в этом конфликте. Вот вы сами работали в разных сферах государственной власти, были депутатом, работали в правительстве. Где, на ваш взгляд, вот вы оказали больше помощи простым гражданам? Не совсем нравится сама формулировка вопроса, потому что помогать напрямую, наверное, нет необходимости. Скорее всего, как пользы и больше. Любой человек, который занимает должность, который работает в команде нашего первого президента, понимает, что мы все-таки работаем в команде. И здесь задача всегда была тому, чтобы соответствовать той доверию, которое было, скажем, оказано. Я думаю, что и работая депутатом, мне было интересно. Почему? Потому что мы занимались законами. Один из, наверное, важных для меня законов, где я был соавтором, это закон о чеченском языке. То есть я всегда горжусь этим, потому что за короткий период мы смогли действительно принять очень значимый закон. Далее там работа и в правительстве по внешним связям, конечно, выступая на международных мероприятиях, ты всегда чувствуешь ответственность. И, соответственно, эта ответственность дает тебе, с одной стороны, силы, с другой стороны, такую некую осторожность, потому что это действительно очень большое доверие от руководства. Ну, а, конечно, если сказать, чем бы я хотел заниматься, конечно, общественная палата,
политикой, который вот уже 9 лет я вот к этому и должность. шла, Да, кстати, да. вот работа-то Поэтому идеально можно делать в да. любой сфере. Есть очень серьезная работа, которую вообще с палатой мы раньше проводили, это до начала специальной военной операции. Мы очень много занимались заключенными, то есть семьями заключенных. На тот момент, я помню, мы создали специальную программу, разработали для 100 человек, 100 семей, которые заключенных, которые находятся за пределами региона. Мы помогали им просто продуктами питания, решали их какие-то социальные вопросы. Если сказать о федеральном законе, да, мы непосредственные участники таких серьезных федеральных законов. Это закон о переводе заключенного для отбывания наказания, места проживания, прописки. То есть общественная палата принимала активное участие. Также закон о общественных наблюдателях. То есть этот закон, он тоже мы принимали участие. Здесь я был сторонником того, чтобы люди, которые входят в этот состав, были прописаны в Чеченской Республике, потому что до этого в этом списке было 15 человек. Некоторые люди просто жили в Ставропольском крае, и наша задача, чтобы эти люди были из Чеченской Республики. То есть, если, например, заключенный, он прописан в Чеченской Республике, чтобы местонахождение его было, да, соответственно... да, чтобы он не отбывал наказание в Челябинской области, а его... А вот были случаи, что вот возвращали? Конечно, были. Ну, до сих пор, вот, насколько я знаю, уполномоченный по правам человека Чеченского Мансур Салтаев активно занимается. Я просто вижу это, и, честно, с его приходом на эту должность задача общественной палаты, она облегчилась, потому что это направление он полностью, как и должно было по закону, принял на себя. Исмаил, а вот в зоне СВО у вас были поездки, проверяли, вот в каких условиях бойцы? Может, были какие-то жалобы или... На самом деле, я один из первых участников пресс-тура «За правду», который еще в марте 2022 года мы в составе группы Министерства национальной политики и внешней связи туда ездили. Я тоже был участником первой поездки. И с тех пор, и после этого регулярно члены общественной палаты туда ездят, в том числе и с гуманитарной помощью. И мы очень много раз были, скажем так, в той же Ростовской области. То есть мы ездили, проверяли. И здесь также принимаем участие в этом проекте, когда участник СВО сегодня проходит специальную подготовку для того, чтобы потом занимать какие-то государственные должности. Действительно, палата, то есть сказать, что я лично, конечно, я уже не ездил, года 2, наверное, но члены общественной палаты активно уже ездил. У нас очень первое соглашение с общественной палатой нового региона было у общественной палаты Чеченской Республики. То есть первое мероприятие, которое проводилось региональными палатами, это опять же была Чеченская Республика. То есть у нас очень тесные контакты с нашими коллегами из этих, ну, так называемых новых регионов. В сентябре текущего года ожидается единый день голосования, когда пройдут выборы главы региона, депутатов парламента, Госдумы и муниципальных округов. Расскажите, вот какую роль оказывает общественная палата в проведении выборов? И уже сейчас вот есть какие-то задачи? Да, на самом деле мы работу по подготовке к выборам, который касается нас, мы начали еще в сентябре. Я ездил в сентябре, проходил специальное обучение. Далее уже в ноябре месяце у нас 9 человек членов общественной палаты проходили специальное обучение, которые после нам понадобится. Мы будем проводить семинары для общественных наблюдателей. Дело в том, что общественная палата на каждых выборах проводит общественный мониторинг. На базе общественной палаты создается штаб общественного наблюдения. Мы готовим, на это выбор у нас будет 1286 наблюдателей, то есть по 2 человека на каждый избирательный участок, и еще плюс резерв. Далее у нас ближе к выборам, за сутки до начала самого голосования, мы создаем Центр общественного наблюдения. В рамках этого центра у нас создается специальная мониторинговая группа, у нас размещаются специальные мониторы, куда будут в режиме онлайн, реального времени, мы видим, как проходят выборы более 300 избирательных участков. То есть мы онлайн наблюдаем, как проходят выборы. То есть это такой общественный институт, общественное наблюдение, и наша задача, чтобы выборы реально прошли прозрачными. То есть наша задача показать, как вообще проходит, чтобы не было таких вопросов легитимности и нелегитимности. Почему? Потому что мы в реальном времени будем наблюдать, как проходят выборы. А вот чему обучаются работники уже сейчас? Сейчас у нас сотрудники, семинары еще не начались. Во время семинара обычно у нас воссоздается такая картина
реальная картина избирательного участка, ставится урна, общественные наблюдатели сидят на своих местах, и в этом процессе им объясняется их права. То есть самое главное, общественный наблюдатель должен знать избирательное право. Право это этого как-то гражданина. постановочном, Да, постановочном показывается. показывается, как вообще проходят выборы. И если будет какой-то сброс, как он должен реагировать. Если будет какой-то момент непонятный, опять же, общественный наблюдатель должен все это зафиксировать. Соответственно, на каждом участке у нас будут так называемые блогеры, мы их так называем, люди, которые будут фиксировать, и ежедневно нам, если будет трехдневное голосование, ежедневно нам отчитывается, что там происходило. То есть мы создаем такую серьезную информационную базу для того, чтобы в случае необходимости показать, что происходит на каждом участке. А эти наблюдатели, они определенные люди, с которыми вы сотрудничаете, вот, например, с последних выборов, например, или вот как вы набираете этих наблюдателей? Процесс набора общественных наблюдателей достаточно, он простой. С одной стороны, мы перед выборами подписываем соглашение, то есть любой НКО может выдвинуть своих кандидатов на роль общественного наблюдателя. С другой стороны, любой гражданин, которому 18 лет, который не занимает должность сенатора или депутата парламента, может стать этим участником. Соответственно, часто бывает, что мы берем общественных наблюдателей из района, например, чтобы, на Теречный район, чтобы из Грозного наблюдателей надо было ехать. Соответственно, задача найти на местах именно лидеры общественного мнения, которые готовы на эти день или два, или 3 дня, как будет голосование, принимать активное участие в избирательном процессе. Исмаил, а вот с какими планами вы перешли на 2026 год? Есть какие-либо конкретные программы, задачи, кроме выборов? Выборы у нас стоят на первом месте, и, конечно, есть текущий вопрос, как подготовка учащихся 1 сентября, это проверка школы. То есть то же самое, что и в прошлом году, да? Да. Но в этом году мы буквально получается, вчера начали процесс дачи имени выдающегося личности Чеченской Республики железнодорожному вокзалу города Грозного. То есть достаточно интересный процесс, это займет полтора месяца. Имя? На самом деле у нас сейчас сформирован лонг-лист, туда вошли где-то 15, по-моему, человек. Этот лонг-лист будет еще, прием имен будет продолжаться до 5 февраля. То есть как выбираться будет? Это будет любой гражданин может предложить, даже вы можете предложить любую личность, сказать, потому что, например, спортсмен знает спортсмена, он предлагает спортсменам. Там, не знаю, ученые всегда предлагают ученого. Вот почему нам называть ученого? Примерно вчера у нас была дискуссия, предлагали Махмуда Эсамбаева. Почему? Потому что это вокзал как-то к нему относился, я просто не помню. Как будут отбирать уже из предъявленных? Сначала у нас создается лонг-лист, такой, длинный лист из претендентов. Далее у нас будет СМС-голосование, то есть мы утвердим лонг-лист, и дальше каждый человек может проголосовать за ту или иного кандидата либо через онлайн-голосование, либо путем СМС-голосования. Информация ближе к второму этапу, это второй этап. А после второго этапа, когда у нас остается, будет видно, какие имена получили больше всего количество поддержки, 3 кандидата переходят на 3-й этап. И на 3-м этапе у нас будет социологический опрос. То есть люди, которые специально имеют социологическое образование, выйдут, будут спрашивать у населения. То есть помимо СМС отдельно уже будет живой опрос? Этап, живой опрос будет. То есть им будет предлагаться из 3 кандидатов выбрать одного. Соответственно, та кандидатура, которая заняла наибольшее количество. Число опрашиваемых есть определенное? Стандартное число опрашиваемых везде это 1500 человек. То есть это стандартное, это такой социологический срез. Можно и дальше количество, потому что в любом случае, даже если будет 15 тысяч или 150 тысяч, она не имеет значения. Социологический срез это 1500 человек. Исмаил, вы являетесь кандидатом исторических наук. Вот у меня следующий вопрос. Какой период наиболее интересен вам? Вы сказали, востоковедение уже озвучили чуть раньше. А вот есть конкретные работы, и над чем вы сейчас трудитесь? Конечно, история, она достаточно интересная и противоречивая наука, потому что она очень политизирована, с одной стороны. С другой стороны, сейчас у нас очень много возможностей изучать историю, потому что архивы, они доступны, есть доступ в интернет, есть возможность
выехать в любой регион мира и заниматься исследованием. Но мне очень интересна именно история 20 века и 21, ну, как бы и современная история. Почему? Потому что эти процессы, в которые мы непосредственно принимаем участие, и если это событие произошло даже в 1945 году, сегодня мы, можно сказать, пожинаем плоды этого события, то есть мы можем как-то апеллировать. Поэтому я не ухожу далеко вглубь веков, потому что мне сложно работать с какими-то данными, которые я не могу проверить. Соответственно, я работаю с современными источниками. То есть, на мой взгляд, это намного актуальнее для меня, то есть это мой выбор. Ну а сейчас я работаю с такими яркими историческими личностью, как Салах-ад-Дин, то есть у меня очень много материала про него. В далеком 2010 году я был на его могиле в Дамаске и также посетил очень много исторических мест, на которые напрямую был связан сам Салах-ад-Дин. Сейчас собираю материал, если получится, будет хорошая книга. Исмаил, а вот сколько конкретно есть периода времени, который необходим для создания хорошей документальной книги исторической? На самом деле информация его же собирается не сейчас, то есть нет такой точки, вот сейчас я решил, и через 2 месяца выйдет книга. Примерно то же самое про Муаммара Каддафи, я книгу не собирал специально, она появилась после 2-часового интервью про Муаммара Каддафи. Если я 2 часа рассказывал про Муаммара Каддафи и понял, что я так много знаю про него, что можно написать. В последующем эта книга стала бестселлером, она продана более 20 тысяч экземпляров. И я понимаю, что как автор я нашел какую-то свою жилу и направление, которое можно продолжать. Поэтому я такой подумал, а почему не написать про Салах-ад-Дина, про него книги вообще в русскоязычном пространстве нету. Есть какие-то небольшие брошюры, а вот серьезной работы нету. Поэтому самая быстрая книга, которая была написана, это была «Иран. Мировой политики». Я написал за месяц, но до этого у меня была диссертация про Иран, и монография про Иран. Соответственно, мне нужно было просто структурировать саму книгу. Поэтому кто-то пишет долго, годами, год, 2, 3. Кто-то делает быстро. И вопрос здесь, скорее всего, усидчивости и целеустремленности, потому что кому-то нравится долго писать. Я люблю очень быстро закрывать проект, то есть 2, 3, 4 месяца, чтобы книга была написана и уже издана. Почему? Потому что любая незаконченная работа, она потихоньку крадет энергию. Исмаил, последний вопрос. Как вы искусно совмещаете все ваши должности или профессии, так скажем, в одном? Очень часто этот вопрос задают, я сам не знаю, скорее всего, на это воля Всевышнего, но скажу одно. Есть такое правило, как тайм-менеджмент, очень простое, когда вы четко знаете, чем вы будете заниматься, например, через неделю, понедельник. Это у вас заложено или это я к этому специально обучился, да. выработано? Дело в том, что это выработано, потому что все равно, чтобы... Я просто учился в очень сложных вузах, в том числе Санкт-Петербургский государственный университет, факультет международных отношений. И там нам давали такие навыки, которые нигде, наверное, не дают. Поэтому успевать везде можно было только тем путем, отсекая все лишнее. Соответственно, когда сегодня кто-то обсуждает современные фильмы, я не смотрел ни один современный фильм за последние много лет. То есть очень редко получается посмотреть, тем более сериал. Соответственно, как я успеваю, на самом деле все очень просто. Я не смотрю сериалы, не смотрю YouTube и так далее, и так далее. Отсекая все, что лишнее, то есть получается, есть конкретные, скажем так, каллиграфия, конкретное написание книг, конкретная работа в общественной палате, а все остальное это получается такое, если есть время, то можно. Поэтому, когда вопрос, что вы делаете в свободное время, для меня это вообще непонятно. Свободного времени нет, да? Да, свободного времени нет. Я благодарю вас за участие в нашей программе. Я думаю, наша беседа была содержательной, интересной. Много интересного для начинающих юных политиков. Мне кажется, можно взять из нашего... Можно привести пример. Дело в том, что в 2011-2012 год, я помню, написал первую статью, подписался политолог-публицист, я помню, как в одной редакции надо мной все смеялись, мне потом сказали. Но прошло, сколько уже, 10-15 лет, я думаю, уже сейчас этим людям не совсем смешно. Почему? Потому что я еще тогда знал, кем я хочу стать и чем заниматься, соответственно,
первая подпись как политолог для меня это был такой очень серьезный шаг, Значимый. да, значимый, но сегодня благодаря и тем более и средствам массовой информации, той поддержке, которая оказывается лично мне, нашими СМИ, конечно, у меня есть возможность сказать и нашим телезрителям, что главное иметь желание, а все средства у нас все имеется. Я напоминаю нашим телезрителям, что сегодня у нас в студии был председатель Общественной палаты Чеченской Республики, председатель Союза художников Чеченской Республики, заслуженный художник Чеченской Республики, член Союза писателей России, кандидат исторических наук Исмаил Денильханов. Ну а с нашими телезрителями я прощаюсь. Спасибо вам за внимание и до новых встреч на ГТРК «Войнах».